верный топор, который всегда под рукой, острый нож на поясе, инструменты, без которых в лесах делать нечего. Что лучше, топор или нож? Что удобнее в дороге? Чьи навыки владения лучше? Сегодня мы устроим битву, чтобы узнать. Топор против ножа. Состязание в лесной глуши. Мы должны ответить на все вопросы. Кто же лучше? 3 этапа. Первый – постройка укрытия. Второй – создание очага и заготовка дров. Третий – приготовление пищи в лагере. Топор у Дениса, нож у Алексея. Использовать можно только один инструмент и ничего больше. Победителя определяете вы в комментариях к этому видео. Ищу локацию, где есть много сушняка. В том районе такого места нет. Время бежит и тикает, поэтому надо успевать и искать такое место. А вот впереди полянка, я думаю, что здесь я и стану. Впереди есть валежник, а это очень хорошо для человека, у которого есть только нож. Здесь я сделаю себе укрытие. И я хочу воспользоваться в качестве укрывного материала дерном. Сделать его в качестве крыши, положить наверх некой конструкции и вот здесь сделать костер. Здесь хороший вид впереди. Я думаю, что должно все получиться. Поэтому начинаем. Время очень мало. А вообще я планирую сделать быстрее укрытие, чем за 2 часа. Так, примерно положу жердинку, по которой я буду снимать дерн. Все мокрое очень. Мягкая земля. Класс. В общем, принцип заворачивания ковра здесь работает как нельзя лучше. Интересно, какую конструкцию Денис будет строить. Ну, с топором функционал, конечно, пошире у него в плане создания укрытия. Нежели чем у меня. Но посмотрим. Нашел подходящее место. Сзади меня стоит сосна и береза. Между ними сделаю поперечину. И на них буду накладывать вертикальный под углом. Это будет скат. Лапником застелю. Получится крыша. Надо будет побольше лапника наложить, чтобы дождь не проникал. Здесь очень много сухих поваленных деревьев. Они послужат мне стройматериалом. Поэтому место выбрал именно это. Начинаю строить. Расчистил площадку. Сделал 2 заготовки, палки с рогатинами на конце. Одну поставим сюда, к сосне, с внешней стороны, а другую к березе, тоже с внешней стороны. И положу поперечину. Это будет некий каркас, на который буду потом накладывать вертикальные жерди
установил фиксирующие опоры, получается, с внутренней стороны, но очень большой зазор до елки. Сейчас немного переделаю, поставлю их с внешней стороны. Такой вариант постановки каркаса мне больше нравится. Больше будет помещения. Продолжаем дальше. С дерном я провозился где-то порядка 10 минут. Сейчас бегал на ручей, помыл руки, нож. После земли Дэн там активно колотится. Соревновательный дух ощущается. Пока могу сказать, что при заготовке дерна нож идеальное орудие. Мы пробовали, когда ходили без снаряжения, делать это палкой. Это сложнее, но тоже можно. Если использовать нож, гораздо удобнее и быстрее. Поэтому 10 минут минус, пару минут болтовни минус, 2 минуты на помывку рук минус. В общем, сидеть некогда. Я сейчас планирую сделать крышу и двигаться дальше. Опасно пока опасно. Нормально держит. Дальше посмотрим. Проверяемся от ключей. Сегодня сняли с себя 2. Дэн снял. Счастливчик. Я пока ни одного. Ну, проверяем аккуратненько. Отлично. Это очень хорошо. Образом достаточно. Сучки специально не обрубаю, потому что за них будет лучше держаться лапник. Я положу вот так на крышу, это будет верхняя часть, и будет все здорово. Тонкими жердинами я попытаюсь выстелить крышу и закинуть на нее вот это все дело. Пока не стелю намеренно себе спальное место, потому что при работе с дерном с него будет сыпаться очень много земли. И чтобы мне не спать в земле, а на чем-нибудь более мягком и теплом и чистом, я этим займусь в последнюю очередь, обустройством лежака. Сучками ставлю наверх, чтобы дерн на них нанизывался и не спадал. Попытаюсь эту надвое разделить. Посмотрим. Нет. Время на биток нет, поэтому методом бобра сейчас я попробую сделать то, что у меня не получилось сделать в первый раз.
Это надвое, а это... И это у нас... Крыша готова. Сейчас я кладу еще аккуратненько мелочевку, чтобы она держала дерн. И буду его закидывать уже на крышу. Все готово, всего хватило. Получилось простое, типичное, классическое укрытие под наклоном с использованием дерна. А я думаю, что вот чисто на каркас у меня ушло где-то час 10 с болтовней, с мытьем рук. Но если это откинуть, то в принципе вот на это все где-то час так уходит. Каркас под укрытие готов, и сейчас мне нужно сделать лежачок. Лежак я сделаю абсолютно простой, примитивный, как обычно. На обрешетку из жердин укладываю сухой лапник. Это первый слой кровли. Чем толще кровля, тем лучше защитит от ветра и дождя. На него укладываю второй слой из свежих лап, плотно закрывая крышу. Свежие лапы беру преимущественно с недавно упавших от ветра деревьев. Нужно найти всего 2-3 таких дерева, и больше не придется ходить по лесу. Если брать лапник с живых деревьев, то только с нижней части ствола, чтобы не причинить им вреда. Берем отсюда. Подушечка. На низ я уложил ветки и жердины, но они не для того, чтобы на них мягко спать. Они для того, чтобы обезопасить мое тело, спящее в ночи, от проникновения холода снизу от земли. Ну и для того, чтобы с обратной стороны медведь не сделал подкоп ко мне в укрытие. Это очень важно. Сейчас я попытаюсь сделать мягкую перинку для своего укрытия. Ну что, сейчас тестируем, как оно все получилось. Вот такой лежак. Это, конечно, не номер в отеле, но тем не менее спать здесь от дождя, укрыться вполне можно. Хорошо, хорошо. Я закончил. Команды от Дениса еще не было о том, что время истекло, поэтому я уложился раньше. Хотел обратить внимание на эти сучки. Они абсолютно не чувствуются, потому что их прикрывает толстый слой еловой ветки. Здесь просачивается немножко дерна, ну это не страшно. Если по ней не стучать, если по ней не бегать, не прыгать, можно остаться чистым. Ну а я закончил. Такая конструкция получилась классическая. Немного видны просветы, но их можно чуть плотнее заделать, накидать лапника. С обратной стороны у меня пока еще не уложены ветки, которые будут придерживать лапник, но это дело 3 минут, а время пока позволяет. Во временные рамки укладываемся. Этим сейчас и займусь. Крышу можно делать двухслойную, трехслойную, четырехслойную. Схема такова. Ну и мое любимое стоп-бревно. Те, кто нас смотрит давно, знают, что это такое.
чтобы не укатиться в костер и почувствовать его рядышком. Поэтому оно должно быть чуть-чуть побольше, чем остальные. Ну и повыше. Так я отправляюсь в лагерь к Денису. Время у нас подошло. Мне не терпится посмотреть, что он там построил. Испытать это, попробовать. Сказать о минусах и о плюсах. Ну, в общем, посмотрим, как оно все у него там произошло. Денис тоже пошел по классическому пути, сделал себе навес. Место выбрано специально исходя из этой елки, потому что от этой березы, либо от этой сосны можно будет сделать еще одну стену, дополнительную стенку, и получится, что вот с этой стороны здесь стенка. Потребуется немного больше времени для изготовления такой конструкции, но будет лучше. От ветра со всех сторон будет защищать. Сверху плотно растут ветки, еловые, пихтовые, березка растет. Ну и место у меня располагает, специально выбрал побольше здесь для двоих, потому что с заботой о Лехе, мало ли у него конструкция будет ненадежная, поэтому он может ко мне сюда прийти. Ага. Так что я тебе заботился еще, друже. А на чем спать у тебя здесь? Как это все сделается? На земле, да? Нет, слушай, у нас речь шла об укрытии, о том, что там подготовить лёжку и так далее, все позже. Добро пожаловать в укрытие Алексея. Проходи, пожалуйста, ложись. У меня здесь есть где это делать. Схема тоже очень проста, но тем не менее она очень даже эффективна. Между двумя деревьями зажата. У нас похожая эта идея с перекладинами. Это вообще Между деревьями зажата перекладина, подперта рогатулиной из двух жердей, точно так же, чтобы она дальше не проваливалась. Ну и сделан настил. Настил сделан из сушняка, верхней крыши, и загерметизирован дерном. Ты укладывал его снизу вверх или сверху вниз? Я сделал П-образный вырез, закатал его ковром, сделал крышу, причем я ставил ветки таким образом, чтобы у них сучки смотрели вверх, и потом раскатал и надел на вот эти сучки. Я свое укрытие также делал, я сучки специально не обрубал, я их вверх складывал, чтобы лапник лучше держался, придавил. Ну, я смотрю, ты тоже, да, здесь придавил. Конечно, сразу видна разница в габаритах. Я-то делал для одного. Ну да, тут понятно, как бы для одного у тебя и лежак из лапника, а тоже, да, сушинки у тебя постелены, я смотрю, и лапник на них. Да. У меня, смотри, у меня не было топора, поэтому я сделал упор на то, чтобы положить побольше этой сушинки и ликвидировать вот эти острые сучки. Я ножом не стал, их очень много, поэтому уложил так, и в принципе нормально. Я лег, не почувствовал вообще ни одного. Обычно делают на эти жерди, на которые ты уложил дерн, сначала вот таких сушин накидывают, потом уже дерна накидывают, чтобы он не просыпал. Была мысль такая, но решил сэкономить по времени и не делать. Ну, я лежал, меня не заморало, вот, поэтому хочешь, попробуй. Да, я с удовольствием сейчас попробую. Попробую я этот лежачок. Перина перони. Ну, в лесу обычно косого дождя не бывает, так что здесь не должно захлестывать. Меня вот смущает, знаешь, что вот это вертикально, то, что прямой дождь будет, она будет спасать. Если там с нахлестом эту часть будет мочить. Надо подождать дождя. Надо подождать дождя, и мы все выясним. Я надеюсь, он пойдет. А сама схема, мы же такую использовали в нашем видео. Мы делали, да, без снаряжения. Без снаряжения, видео без снаряжения, когда мы ходили, у нас даже ножа не было, мы чисто руками все ломали, без перчаток, безо всего. Только там мы делали с тобой на двоих, и у нас был скат крыши горизонтально, ну, параллельно нам. Да, здесь, ну практически. Здесь у нас вот это вот самая классическая конструкция лесная для ночевки, для ночлега. Можно было повыше ее сделать, но это было бы удобнее делать с топором. А с ножом и практически голыми руками, по мне, вот получилось неплохо.
у нас на повестке костер, дрова, чай и моя победа. Мы начинаем. Я с этим не соглашусь. Денис там набирает мою воду. Я его хочу опередить. Быстренько набрать себе. Вот так. Вот. Я начну с того, что сделаю себе костровой очаг, используя дерн. Я хочу сделать из него рефлектор. Вообще не знаю, на что рассчитывал Леха. Тут сразу понятно, у кого укрытие круче. Понятно, что топор гораздо эффективнее, функциональнее. Мое укрытие, оно гораздо эффективнее и надежнее, чем его. Поэтому с костровищем я сейчас быстро разберусь. У меня план следующий. Заготовить 2 больших кругляка сырых, а между ними подкидывать сушины. Леха, друже, тебе фиаско терпеть придется. Здесь даже битвы-то не получится. Это игра в одни ворота. Победитель я это уже сразу понял. Рефлектор – стенка у костра, которая отражает тепло и защищает от ветра, если такое имеется. Традиционно рефлектор делается из древесины, глины или камней. Отражателем тепла может стать выворотень, если развести огонь перед ним. Но сегодня мой лагерь расположен на этой стоянке, и нож мне позволит сделать 4-й вариант отражателя. Редкий, но весьма простой и эффективный. Нашел свежую ветровальную березу. Это лучшие дрова, гораздо лучше, чем сухая сосна сваленная. Она дает больше жара, горит дольше, поэтому буду рубить ее. Сейчас ее расчекрыжу. Сколько здесь получится? 5, 6, 7 полежков. Перетаскаю в лагерь. В принципе, будет основа для костра готова. Останется между ними подкидывать немного сушин, которые будут гореть, поддерживать активное горение. И все, мое костровище будет таковым. Нашел отличную сушину, пропитанную дождями. Здесь даже ее облюбовали большие птицы. Такая же реакция будет у Лехи, когда он увидит, как я обустроил свой лагерь. Я смогу разрубить ее, подготовить. И в принципе я за отведенное нам время смогу запастись дровами на целую ночь. Жердиной выравниваю у основания угол наклона вертикалей, чтобы рефлектор получился ровным. Чем больше имеет угол наклона рефлектор, тем проще укладывать. Этот дерн сплошным ковром сложить не удалось. В этом месте на нем немного травы. Дерн не слишком прочный, поэтому сверху укладываю остатки, повышая его уровень. Чтобы он не скатывался по рефлектору, не лишним будет уложить на него небольшие жердинки. Мой рефлектор готов. Это отличное средство, чтобы ночью холодной согреться. Потихоньку налетают комарики. Можно запалить трутовик, но ввиду того, что я постоянно двигаюсь, у меня проблем с комарами нет. Не догоняют они меня.
Есть несколько вариантов заготовки дров без ножа и топора, но все-таки по условиям второго этапа нож должен поучаствовать в заготовке дров. А метод простой. Ударяя по нему битком, он легко вгрызается в древесину и ослабляет жердину. Можно вырубать до конца, а можно и доламывать. Пробуем. Так, уже что-то. Я практически на все 100% уверен, что Леха будет использовать такую же методу. Он будет искать длинные сухие жерди, но только тонкие, и будет их таскать, чтобы не ломать, не тратить лишние силы, а по мере прогорания он будет их подкладывать. Точно так же, как я вот эти вот два сухих бревна приволок. Там комель, раз комель и два комель. Они чуть потолще, я их перерубил на две части и спокойно донес. Преимущество в том, что они будут дольше гореть, поскольку само бревно толще, оно и гореть будет дольше. Дождь заморосил. Минут через 15 Леха прибежит прятаться ко мне в укрытие. Тут недалеко я видел черную смородину растет, небольшой кустик, и малина. Самое то в чай пойдет. Ну вот, все стало совсем красиво, уютно. У меня есть рефлектор, у меня есть костер, у меня есть чайник с водой, чай и сладкая булочка. Удары топора Дениса стихли. Я не знаю, чем он там занимается, но я знаю, чем занимаюсь я. Я готовлюсь пить чай. Топором, может, не так удобно будет сейчас разжигать костер от огнива из-за его габаритов, как ножом. Но проверим. Да нет, искру дает вполне. Я думаю, справлюсь легко и быстро. О, занялось. Отлично. Большого костра здесь разводить не буду. Буду делать жаркий из двух бревен. Максимум третье положу, чтобы сверху не было большого огня. Две жердинки, которые я буду периодически подтаскивать, когда они будут с концов прогорать. Огонь мне нужен, в общем-то, для того, чтобы отпугивать насекомых, да зверье, чтобы знало, что я здесь дымлю, чтобы приготовить чай, еду. Ну и по ночи, если будет холодно, я согрею здесь однозначно, потому что рефлектор уже, я чувствую, работает, мне уже здесь тепло, я чувствую жар от огня, дым идет строго вверх. В этом плане я удачно разместил и укрытие, и огонь. Ветра на меня нет, поэтому я тут в дыму не буду кашлять. Все отлично. Трухлявая береза немного в костер. Она активно гореть не будет, поддерживать просто горение.
такие маленькие уютненькие костерки. Сейчас уже начинает закипать вода в чайнике. Потихоньку начинается марафон. Я забрался в укрытие. Сижу и наслаждаюсь. Дэн еще колотится. Я уже все закончил и жду, пока закипит чайник. Но Дэн делает все зачем-то для двоих. Может быть, он ждет в гости лосиху или медведя. Но он все очень основательно воротит. Я для одного, в общем-то, сделал себе аккуратненькое укрытие. Сделал аккуратненький рефлектор. Чая сейчас литр наварю. У меня Иван чай с имбирем. Это отличный чай, вкусный. И такие моменты, они удивительные. Когда есть укрытие, возведенное собственноручно, практически без инструментов, ну, с помощью ножа, если так можно говорить. А так можно говорить, потому что не было бы ножа, у меня бы это все заняло раза в 1,5-2 больше времени. Вот и все. Денис тоже затих. Может быть, у него тоже уже кипит чайник. Опа, опа, опа. И провариться еще немножко. Горячий, горячий чай. Вот так. Чайник закипает. Время на исходе, а Дениса нет. Пора принимать решение. Я беру чайник, я беру кружку, булочку и иду на базу к Дэну. Надо посмотреть, чем он там занимается. Может быть, он там с медведем уже сидит. Чаи гоняет, сейчас узнаем. Привет, я к тебе с подарком. Вот тебе чай принес заваренный уже. Имбирь с иван-чаем. Сам насобирал еще. Сам все сделал. У тебя я тоже смотрю таганочек. Ты видел, сколько я дров заготовил? Ну, примерно столько же, сколько я. Только я это все сделал за полчаса. А я за 5 минут. Да. Конечно, конечно. Ну, молодец, молодец. У меня тут и береза сырая, которая будет жара давать, ого-го. Не, я не понял, ты как бы ко мне с подарком или ты у меня чай пришел кипятить на костре? Режим подогрева я включил сейчас. У тебя вообще, я не видел твой лагерь, я не знаю, может ты сейчас так пришел с таким хитрым умыслом сказать, у меня все готово. А ты давай руки сделай так, я тебе плесну немножко. Ну понятно, он уже нагрелся. Вот и чайничек мой закипел, прошло-то всего ничего. А у тебя где-то здесь сидеть-то предусмотрено или надо стоять только? Стой. Надо было тебе сразу высоту укрытия поднимать на 1-2 метра, чтобы подошел под него, встал и стоишь, как бы чай пьешь. Так. Так. Вот, присаживайся, гость дорогой. Ну это же заранее надо делать, а не уже когда у тебя тут Я тебя не ждал, поэтому и не делал. не ждал, а я пришел. Но, ну все по случаю готовится. Так, ладно. У меня, видишь, какой подвес? Взял его, в стороночку отодвинул, сюда поставил. А у меня вот такой подвес. Режим подогрева. Ну Так, что, давай рассказывай, что здесь сделал. дровишки заготавливал, поспал немного, отдохнул. Молодец, молодец. Елки-то все на лапник израсходовал, изрубил. Да ты чё, я ни одной елки не срубил на лапник. Пихту, что ты там рубишь? И пихту ни одну не срубил. У нас прошло 50 минут с момента начала второго этапа. Оба участника разожгли огонь, оба участника сварили себе чай. У меня уже он заварен, Дэн заваривает только что. Смысл в том, что управились оба примерно за одно время. Еще у нас в рамках этого второго этапа есть 30 минут. Сейчас Денис попьет чай и что-то ты еще хотел делать, да? Дальше. Да, я лежаночку сделаю. Ох, какой запах пошел. Надо... От моего чая. Да? Ага. Густой, темненький, хороший чаек. В общем, вывод по второму этапу такой, что заготовить дрова можно при помощи и топора, и ножа. Как бы это... А мы еще твой лагерь не видели, я не в курсе, что там Удивительно. наготовил. То есть у тебя есть сомнения в моих словах? Да нет, я предполагаю, что ты вот таких вот жердей натаскал.
У меня там Кучу. лежат две больших жердины длинных. Я, кстати, сделал еще рефлектор. Тут-то я не вижу его у тебя. Где ты Я там не рефлектор? знаю, ты В тут- смысле, стенка ты у тут- тебя рефлектор твоя С работает? холода помрешь, наверное. Ага. Потому что, ну как без рефлектора? Ко мне прибежишь еще греться. Да как бы ты не прибежал. В общем, у меня есть там рефлектор, у меня есть огонь, две больших жердины. Конечно, не такие большие, как у тебя. Ну, ты не забывай, что у меня вот эта береза, которая свежая ветровальная была, она будет очень-очень долго гореть, от нее будет очень много жара. Мне не придется бегать каждый час за дровами, как тебе. Твоя сушинка тоненькая, она прогорела и все. За нож и за топор. Так. Ну, давай. В общем, как я и говорил ранее, мои догадки подтвердились, что это будут несколько сухих жердей небольшого диаметра, и они, понятно, будут не разломаны, чтобы по мере прогорания их подкладывать в костер. Пожалуйста, проходи, ложись, спи. Жерди такой толщины у себя в костре я использовал для растопки. Для основного горения там они раза в 3-4 толще в диаметре идут. Ну и понятно, что без топора большего диаметра не заготовить. Здесь насколько хватает физической силы, такие в принципе бревна и принесешь, и которые уже свалены. Горит небольшой костерок, сделан рефлектор. А рефлектор из чего? А рефлектор сделан из жердей и из дерна, но насколько это все целесообразно покажет время. Конечно, плюс в этом есть огромный. Покажут года. Покажут века. Я думаю, что при использовании ножа, да, это очень хорошая, правильная идея, потому что если есть топоры, если есть толстые дрова, ну, большого диаметра дрова, то это, в принципе, вопрос тепла, обогрева решается всего лишь укладкой, правильной укладкой рядом с лежанкой. Здесь ты, как бы ты ни старался, ты не сможешь правильно их уложить, поскольку недостаточно толщины. Это самый-самый простой рефлектор, который вообще я когда-либо делал из дерна. Так. Ну Я да, делал из вижу. глины, я делал деревянный рефлектор. И это, наверное, самый-самый. Но единственное, что здесь полный рост во время дождя не посидеть, Конечно, либо тут вот так, надо либо прятаться. ложиться. Прятаться. Это прятаться, да. Но, несомненно, это укрытие достойно внимания. Поскольку, ну, я заметил, что Леха быстрее меня делает все вот эти моменты. Ну, хуже не хуже, покажет дождь, Покажут года. который сейчас на радость начался. Вот, и мы сможем проверить, оценить. А еще у меня прямо с крыши можно заготавливать дрова. Это да, а вообще можно даже не заходить, можно прямо на крыше разводить костер, и будет обогрев еще и сверху. Вот пока такие у нас идут соревнования, прямо битва. Я там про тебя гадости наговорил. Да. Ну вот ты чувствуешь, Денис, что идет жар на тебя от рефлектора? Вот именно от рефлектора. Именно от рефлектора идет жар на тебя. Пускай так будет. И смотри, фишка в чем? Фишка в том, что здесь вообще нет травы, то есть здесь гореть нечему. Ага. Как бы здесь сухо не было, земля, с ней ничего не будет, она не горит, если только это не торф. Я надеюсь, это не торф. А ты знаешь, кажется, это торф. Торфяные пожары, они самые лютые, они низовые, глубинные, И они не тушатся, пока все не выгорит. пока в него не упадешь. Ну, комфортно тебе, Денис? Вот честно тебе скажу, вот повыше Нет. бы, чтоб
Перед тем, как к Лехе уйти в лагерь, я разворошил свой костер, чтобы дрова попусту не горели. Ну, развести его снова это дело 1 минуты. Береста есть. Заготовка сухая тоже есть. Мелочи накидаем и вперед. Немного сухих, немного сырых веток. Огонь разжег между березой свежей, ветровальной, и сушняком. Сушняк будет гореть, угли поддерживать, береза будет давать максимальный жар. У меня сейчас здесь образуются угли. Я кусок мяса с 2 сторон насажу на небольшие веточки и положу прямо вот сюда. Мне больше ничего делать даже не надо. Это у меня как каркас будет, и мясо будет жариться на углях. Все очень просто, быстро и эффективно, самое главное. Снял с себя сегодня 2 клещей. Одного с правой руки, другого с левой, причем одновременно. На запястье у меня ползли. Немного вот таких сухих дровишек оставил, чтобы подкидывать. Да, в принципе, я думаю, мне даже первой партии углей хватит, чтобы прожарить полностью кусок мяса. Пойду делом пока позанимаюсь. У меня есть мясо, есть нож, костер и укрытие. Немного идет дождь, но я должен его приготовить. Вот больше чем уверен, что Денис примерно сделает то же самое. Возьмет пару жердинок и сделает 2 шампурика. Ну и будет жарить. В данных условиях это проще всего, это быстрее всего и достаточно эффективно. Это раз. И 2. 2 жердинки у меня готово. Сейчас я их почищу, приведу в порядок и буду насаживать мясо. Ага. Все готово. Первое. Все, мой гриль готов. Вот примерно вот так. Вот так. Ну все. Чуть-чуть мы приспустим. И вперед. Красота. Пока у меня подходят угли, я сделал себе небольшую лежаночку, на которой будет весьма-весьма комфортно лежать. И что мне больше всего нравится, что даже от косого дождя, который в принципе в густом лесу, а где мы сейчас и находимся, это редкость, я защищен. Он явно будет сюда падать, куда-нибудь рядом, но на меня уже точно не попадет.
есть бревно, на котором можно сидеть, причем в полный рост, не сгорбившись. И места хватит принимать гостей, сколько бы их тут ни было. 2, 3, 4 человека посидеть. И от костра до сюда доходит тепло. С дровами у меня полный порядок. Лежак сделал себе из 3 поперечных жердин, которые здесь вот одна лежит, здесь вторая, в ногах 3. И на них уже уложил продольное. А сверху настелил сухого лапника, елового, и немного пихтового лапника. Под голову куртку, кофту или еще чего-нибудь. В общем, я походил по окрестностям и нашел пару отпиленных плашек. Я был этому очень удивлен, но тем не менее, вот видно, что старые спиленные какие-то деревяхи в лесу имеются. Кто-то здесь когда-то ходил, пилил, ну и, в общем-то, оставил для меня это. Ну что можно еще желать? Есть чай, есть мясо, кусок, есть огонь. Это прекрасно. Мясо буду насаживать на 2 сухие еловые ветки. Они давно высохли, смолу выделять не будут. Нужно их немного ошкурить. И больше ничего не требуется. Вот такой вот шампурик получается. Главное, чтобы расстояние между жердями было под кусок мяса, чтобы сухие ветки не прогорали. И все будет окей. Убрать это. Все. О! Вот так вот. Отлично. Все как надо. Что-то у Дэна там страшное происходит. Рубка идет, валка дерева. Я не знаю, я работаю в рамках 3-го этапа, делаю мясо. И запахи здесь стоят. Жирок капает. Ну вообще слов нет. Сейчас прикорнул немножко. Вырубает быстро. Мягкая такая перинка еловая. И что самое интересное, очень тепло. От рефлектора определенно отражается жар, идет весь на меня. Это класс. Я люблю делать мясо не спеша, чтобы оно хорошо протомилось, продымилось, было полностью прожаренным. Как мы будем оценивать это все? Очень просто. Половину съедаем сами, половину съедаем у друга. И определяем, у кого вкуснее. Проявляем объективность и честность. И выявляем победителя. Старая кора. Но влагу еще держит. Что я сделал, пока готовится мясо? Немножко уложил коры наверх, которую нашел в окрестностях. Дальше принес еще одну жердинку небольшую, положил в костер,
Мясо уже готово, покрылось классной, красивой, коричневой, вкусной корочкой. Я его немножко отодвинул от огня, чтобы оно напитывалось дымком. Вот прям так хорошенько, основательно продымилось, напиталось вкусом дыма костра. Оно готово, уже можно есть. Все, мяско готово. Это видно по нему. Красивая коричневая свежая корочка. Все готово, можно есть, но можно немножко еще подождать, потомить, и будет еще лучше. Я жду в гости Дэна. Он должен прийти со своим куском мяса, и мы, собственно, будем пробовать. Здесь тепло, здесь запах мяса, здесь запах чая. Очень уютно. Все это в совокупности дает ощущение дома. В общем, Дэна долго нет. Я его жду с мясом, но, видимо, не дождусь. У меня уже все давно готово. Я держу в режиме прогрева и одымления. Поэтому я принял важное решение направиться, как обычно, к нему. О, хорошо-то как. О, корочка поджаристая появляется. С мяса начинает подкапывать уже сок. Кусок тонкий, прожарится быстро. Ну, он у меня сейчас здесь на углях минут 10, наверное, ну точно не больше. И уже хорошая корочка покрылся. И сок с него побежал. По условиям соревнования мы делимся половиной своего куска мяса. Но я буду делиться с Лехой, он со мной. Я-то знаю, что у меня вкусное мясо. А у него оно точно будет невкусное, поэтому я, скорее всего, не стану его есть. И чтобы не остаться голодным, ем штрудель. О, у меня прям так сочно поджарится. Почти все готово. Ну, присаживайся. Здесь я подготовил для тебя лежак, если хочешь. Ну что, ты готов попробовать настоящий вкус мяса? Да, готов, конечно, готов. Удиви меня. Сейчас. Мой кусок еще жарится. Держи. Это тебе? Так, он горячий, нет? Он горячий, и все в порядке с ним. Да? Весьма. Ты свежие ветки, да, использовал? Привкус чувствуется? Это ольха или ива, да? Ольха похоже. Конечно, лучше сухие использовать. Но у меня вроде тоже мясо готово. Ну, я тебе скажу, ты такого мяса никогда не ел. Я думал, ты его пересушишь. Как ты обычно, нет уж. Я делаю как надо. Ну вот идея с ветками надо взять на заметку, что так делать не стоит. Надо лучше. Почему? Ну я чувствую вкус ольхи. Мне не очень. Да? У меня одна сухая, другая мокрая была. Вот у меня сейчас сухая. Мне вкусно. Угощайся. Сейчас подождем. У меня что интересно как? В общем, из 5 баллов у меня 5 баллов по мясу. Сам Да? себя оценивает. Ну, понятно, да? Кто Так. сам себя оценивает? Так он молчит, жует. Это значит хорошо. Не, я сказал, что надо учесть, использовать сырые ветки не лучший вариант, потому что они сок выделяют при нагревании. Я в этом проблем вообще никаких не вижу. Мясо белое, все Ну, прожарено, все вкусно. молодец, молодец. Посмотрим, что ты сейчас тут наготовил. Ну, мясо тоже белое, все готово. Научила я Дениса мясо готовить. Меня научила, сам не умеет. Хорошо?
Денис молодец. Слушай, ну, классно, а я с удовольствием. У тебя подкопченый кусок получился. Я тебя ждал долго. Да? Да, я рядом с дымом держал, чтобы оно прокоптилось. Оно реально прокоптилось, но круто получилось, мне понравилось. Я минут 15 назад уже все приготовил и держал рядом с костром в дыму, чтобы оно тебя дождалось. Я тут булку захомячил. Штрудель, который у нас 1 на 2 был. Почему 1 на 2-то? Я же 2 штруделя брал. Или погоди, или все-таки 1. Ну что, мы сегодня чем закончим? Каким посылом? Ты знаешь, я бы сказал, что нож очень хорош. Особенно, когда умеешь работать, знаешь, что нужно делать. И топора не надо, да? И топора не надо, да. На этом и закончим. Но если есть топор, то можно все сделать больше, шире, быстрее. Ну, потому что сам топор это такой инструмент, он более весомый. В спорах аргумент такой более серьезный. И Я тут думал давеча, что если бы мы, допустим, стали вдвоем делать подобное укрытие, мы бы справились в 2 раза быстрее, и оно было бы в 2 раза результативнее. Битва ножа и топора свершилась. Что вам ближе и кто, по-вашему, одержал победу? Можно ли однозначно утверждать, что нож или топор лучше друг друга? Или все определяется физической и ментальной подготовкой? А может, достаточно голых рук и знаний? Обязательно пишите в комментариях. Ну а с вами были мы, Лесные. До новых встреч. Всем пока.